Чтобы создать уют в доме, достаточно приобрести биокамин. Свой я заказала на Wildberries. Давайте соберем его вместе. Для начала ставим основание камина на ровный пол и вставляем стекла с двух сторон. Далее устанавливаем топку посередине. Заполняем пространство вокруг топки декоративными камнями. Заливаем биотопливо и зажигаем камин. Вуаля! Какая красота у нас получилась! Теперь можно включить любимый фильм и наслаждаться вечером. Артикул камина и ссылочка в описании. Создавайте уют в доме.